Доброе слово за дубеля. У нас больница самая крупная в Европе. Все эти операции дорогостоящие, они требуют много оборудования, требуют особых условий, в том числе и бытовых. Благодаря Валерию Александровичу оказывается различного вида помощь в нашей больнице в виде оборудования, в виде бытовой техники, в виде мебели, в виде еще каких-то, скажем, ценностей было передано не без участия Валерия Александровича, и им самим, и различными людям, его помощью наша больница и это действительно работает на людей, во имя людей и во имя их спасения. Достаточно часто обращается ну, по поводу лечения детей с врожденными пороками сердца. Большинство людей это с Чернигова, но что я не знаю откуда и как допустим дедомовский ребенок там с полтавщиной или сумм во всем что он делает всегда присутствует забота о людях и присутствует любовь Добре слово за дубіля.